суботнє інтерв'ю. Мене звати Олена Римовська. Вітаю сьогодні. Наш гість, пан Олег Панфілов, професор Грузинського державного університету Ілії, журналіст. Дякую вам дуже, пане Панфілов, що ви до нас вітаємо. дня. Ми з вами бесідуємо в момент чергової ескалації конфлікту на сході України. Як ви самі для себе оцінюєте от нинішнє це загострення? Тому що я дуже добре пам'ятаю, що ще місяць тому в Україні говорили про те, що можливо цей конфлікт вже переходить на стадію заморожування? Я думаю, що це в першу чергу залежить від того, що такі імперські амбіції Росії не удовлетворений. Все-таки Путин и его команда считали, что они смогут додавить Украину, прежде всего экономически. А потом украинцы сами согласятся и скажут, ну ладно, забирайте и Донбасс, и, может быть, даже пойдут на какие-то другие уступки. Я думаю, что в первую очередь Кремль всегда переполняет амбиции а не реальная оценка ситуации. Не думаю, что здравые россияне понимают, что Украину можно победить. Можно на какое-то время аннексировать Крым, можно на какое-то время обманывать жителей Донецкой и Луганской областей, но в итоге все-таки преобладает здравый смысл, и понятно, что Украина все равно будет независимой страной и попытается восстановить свои границы. Но есть команда людей, которые окружают Путина, и которые, которых принято называть ястребами, и которые понимают, что их смысл существования, их дальнейшая жизнь связана только с агрессией и только с продолжением войны. Иначе, как любой преступник, понимает, что наказание рано или поздно наступит. Думаю, что это связано непосредственно с этим. Не думаю, что появились какие-то какие дополнительные аргументы для того, чтобы война продолжалась с такой же ожесточенностью, которая вот длится уже несколько месяцев. Але чи підштовхнуть яструбы, яструби, про яких вы згадали, Путина, до повномасштабного вторгнення? Ну, видите ли, сам, сам Путин на самом деле человек малообразованный и никогда не был публичным политиком. Вообще всегда руководство России, а раньше Советского Союза, состояло исключительно из ястребов. Потому что были бы люди гуманитарии или интеллектуалы, они бы все-таки думали там, о экономическом развитии, о каком-то гуманитарном развитии о каком-то сближении России и раньше Советского Союза со стрельным миром. А у власти находятся все время ястребы, которые пытаются как бы, напоминать несуществующий миф о Великой России. Ну, Великая Россия, она исключительно территориальна, потому что она огромная. А все остальное величие, оно мифическое. Как і історія, яку сейчас опять заново почали придумувати, як і економіка, яка казала, що її не существует. Ну і також армія, яка не може побідіти українською армією. Наш колега, журналіст Віталій Портніков, він прихильник взагалі тези про те, що Путіну, в принципі, і не потрібна Україна, йому не потрібна Грузія, не потрібна Молдова. Він хоче визнання себе, як. Світового лідера, так я об этом і аборю. Але тоді виникає запитання навіщо він вдався до тих кроків, до яких він вдався, тому що Росія все дедалі більше йде в ізоляцію. Невже Путін не знав, що те, що він робить, може привести до такого? <звісна> а, знаєте, є мені кажеться какая-то ментальна установка? Ну, от допустимо, візьмемо западных лідерів, Люди, які пройшли там путь публічного політика. Допустим, от депутатов парламента, там, лидеров партии, там, сенаторов, конгрессменов и, и становится президентами или премьер-министрами. Или путь э нашего президента Саакашвили. Тоже путь от публичного политика до президента. И сейчас его как бы, имидж не спадает, он по-прежнему мировой лидер. Для Путина и его команды э нет никаких внутренних мотивов для того, чтобы мир обратил на них внимание на россию на кремль чтобы во- первых уважать страну во-вторых признавать как мирового лидера не может огромная страна в которой не существует высоких технологий в которых не существует каких-либо достижений в области науки и культуры ну, быть мировым лидером поэтому, Естественно, Путина и его команды, а Путина, может быть, даже в меньшей степени, потому что, я повторяю, что он человек довольно необразованный, а вот его команда Ястребов, там, Сергей Иванов, Патрушев, там, еще несколько человек, вот, это эти люди, которые по-прежнему считают, что российская политика может быть только исключительно с помощью оружия, а не с помощью каких-то там достижений. Але каким в таком разе вы бачите будущую Россию? Выходите від той точки, где она перебуває. Зараз? Я, я в этом случае абсолютный реакционер. Я вообще считаю, что Россия, во-первых, искусственная страна. А я все-таки историк и понимаю, что искусственная страна, которая была создана в результате оккупации захватнических войн за последние 300 лет, ну там чуть больше которая на огромной территории объединяет народы, э, ничем абсолютно не связанные. Ну, например, чем, э, там, что может связывать Чукчу и чеченца? Ни культура, ни история, ни антропологический тип, ни, ни климат, ничего абсолютно. То есть э, это типичная империя, которая создана в результате захватнических войн, и поэтому, как и все империи, она должна распасться. Я не говорю, там должна, это мое личное желание, ли, личное мнение, но это естественный исторический процесс. Мы сейчас видим э, процесс уже начавшийся распада России. Пока он происходит на уровне ментальности. Э, я думаю, что в первую очередь это Северный Кавказ. Э, про Чечню не, не буду особо говорить, потому что Чечня это такой сейчас такой своеобразный концлагерь под руководством э, диктатора Кадырова, вот. Но э, я думаю, что со временем в разных регионах России ну, сибиряки всегда себя считают отдельной, как бы такой группой. Людей э, Уральцы совершенно другие люди. Э, очень отличаются жители Дальнего Востока. Э, и вся проблема в том, что э, Этих людей, живущих в разных регионах России, ничего не объединяет. У России нет идеологии. Война не может быть идеологией. Война может быть только способом э, достижения какой-то какой политики временной. Потому что войны не могут быть бесконечны, они рано или поздно заканчиваются. А поскольку отсутствие идеологии в России э, не может сплотить нацию, вы где-нибудь читали о том, что в России создано такое же движение волонтеров, как в Украине, которые бы помогали там вот этим людям, которые воюют там на Донбассе? Нет. Но мне кажется, что здається, люди, люди... Але мені здається, що в России как раз сейчас большинство очень объеднано, как минимум, теми мессежами, которыми они получают за засобной массовой информации. Я, я всегда очень э, пессимистично отношусь. Э, к общественному мнению в России и к социологическим исследованиям, потому что узнавать общественное мнение в стране, где существует тотальная пропаганда, невозможно. Люди не имеют альтернативной информации для того, чтобы сравнивать какое-нибудь событие или там выступление какого-либо лидера. Поэтому тотальная пропаганда, она подавляет сознание людей, и они автоматически, естественно, плюс наложена эта вот советская традиция э, всеобщего поднятия рук, вот. И поэтому россияне сейчас живут вот примерно такой замкнутой ситуации. И если, допустим, поменяется российское телевидение, информационное содержание, контент, то через два месяца если не будут показывать Путина, люди точно так же возненавидят его. А если еще будут говорить недели две о том, что он преступник, и что он развязал несколько войн, на которых погибли сотни тысяч человек, россияне скажут, да, мы не знали, но он оказывается преступник. Але ви кажете про ці відмінності між народами, які живуть на території Росії. Е, зрозуміло, що вони усвідомлюють ці відмінності між собою, але чи усвідомлюють, ну, чи вони допускають ймовірність існування е, в межах якоїсь окремої держави, чи, чи з цього взагалі може щось вийти? Віцелі в, в, в 70 літнім лет советської власті і плюс е, цієї нової російської історії, особливо путінської 14 років, Это было время, когда э, большевики, коммунисты, э, советская идеология уничтожали культуры народов. Мы когда-то проводили исследования, пытались выяснить, э, на, э, где в национальных регионах России э, выходят пресса, газеты, телевидение, радио на коренных языках. Это, это фантастика. Это почти нигде. Есть только два региона, где используется коренной язык, это Татарстан и Чечня. Везде, в Северной Осетии почти все на русском языке. Мордо, Мордва почти все на русском языке, Чувашия практически все на русском языке и так далее, и так далее. То есть большевики все время уничтожали вот это национальное самосознание, которое помогало им, то есть уничтожение помогало им объединять людей. Но существует генетическая память. Историческая память. И люди потихоньку все-таки возвращаются к своим корням, к своим истокам, к своей истории. Они очень плохо знают эту историю, но тем не менее они все-таки понимают. И потом сама группа людей на территории России, которая называется русские, это не этнос, это сообщество людей. Потому что не может быть в этносе, который называется русский, не могут быть люди с фамилиями тюркского, шотландского, польского, украинского или, как моя фамилия, греческого происхождения. Вот. Это, это такое искусственное сообщество людей, которые жили все время не в идеологии, ну, в царское время там, за царя, веру и отечество, а все остальное время они жили просто как, как концлагеря. Встали по звонку, в 6 часов утра пропели гимн Советского Союза, ну, пошли в очередь, стали с два часа за сосисками, и так про прошла их большая жизнь. Идеологии никакой, нужно только все делать по команде. Прошло это время, вот сейчас люди потихоньку начинают думать. Я хочу нагадати, що наш гість, пан Олег Панфілов, професор Грузинського державного університету Ільї. Ви згадали про роль засобів масової інформації Росії в цій ситуації, яка склалася. На вашу думку, чи на цьому етапі, на якому ми зараз знаходимося, є сенс намагатися якось протидіяти російській пропаганді? І якщо так, то яким чином в Україні? Да. Uh, я uh, читаю практически каждый день uh, украинские сайты. Но у меня uh, плохое впечатление. Мне кажется, что uh, очень много непрофессионализма. Uh, иногда есть, конечно, прямая ангажированность. Uh, вот, но я думаю, что со временем изменится политическая ситуация, и начнут создаваться профессиональные журналистские школы, где будут готовиться нормальные современные журналисты. Но если, если позволите, я тогда хочу сказать немного о истории с Министерством информационной политики, вот, которую я не мог понять эту историю в начале, потому что объявили о создании министерства, но не объяснили, зачем оно нужно. Я считаю, что такое министерство нужно. Оно может быть не будет, не должно называться министерством. Это может быть агентство, комитет. И называться оно должно, э, ну, например, комитет информационной безопасности. И, конечно, он не должен заниматься цензурой или регуляцией э, медиа в Украине. Э, но есть э, огромная сила, которая называется российская пропаганда. Я изучаю э, российскую пропаганду уже больше 20 лет, написал много книг об этом и знаю, насколько это сильное действенное оружие. Противостоять этому надо. И слава богу, вот в связи с э, ситуацией в Украине, даже международные организации, там ОБСЕ, Евросоюз, уже стали понимать, что российская пропаганда... Иногда намного сильнее влияет на людей, чем оружие. Оружие может физически убить. А пропаганда может покалечить людей в нескольких поколениях на много лет. Это мы видим по, по тому, а, как люди переживают советскую пропаганду в нескольких поколениях до сих пор. Um... У мене до вас запитання, як до громадян на Грузії. Ви бачите зараз, що в українському уряді з'явилися грузини на посадах радників в різних відомствах є грузини. Як ви взагалі ставитеся до цієї ініціативи залучення іноземних радників? І як ви оцінюєте професіоналізм конкретно тих людей, які зараз займатимуться реформуванням України? Я ценю їх діяльність дуже хорошо, тому що це мої друзі. в первую очередь. Но я очень хорошо отношусь к тому, что Грузия стала помогать Украине. Не могу сказать, что наши реформы такие просто вот фантастические, их, там, мы, их, мы их завершили и все должны повторять. Я думаю, что есть некоторые особенности в Украине, связанные с менталитетом населения и с тем, что здесь есть, во-первых, огромная страна. Вот. Но думаю, что помощь э, грузин, украинцам, э, это не только э, братская помощь, но и э, попытка э, установить э, некую границу вокруг России. Почему Россия так всегда ненавидела Грузию? Именно, именно из-за реформ. Именно потому, что Грузия станов становилась такой страной, где... Нет коррупции, где люди безопасно живут, где э, уже не нужно ходить к начальникам э, и давать взятку или коробку конфет или букет цветов врачам. Э, и для российского менталитета, который по большей части рабский, э, то, что происходило в Грузии, это было противно для, для россиян. Э, не только власть. Когда я встречал россиян, которые приезжали в Грузию. И как туристы и, там, на какие-то конференции, они удивлялись и в то же время все время спрашивали, а как это вы без нас все это сделали? А, тогда я спрашивал, а что, на что вы способны? То есть могли бы вы сделать такую страну, а, какую сделала из себя Грузия? Поэтому а, если это хороший опыт, то он просто будет перенесен в Украину. А это хорошо. Есть некая такая особенность, она очень важна, и мне кажется, Запад это понимает. Невозможно перенести голландский или французский опыт сразу в Украину. Потому что любой опыт, он нарабатывается годами и даже веками. Вы должны пережить голландскую историю или французскую историю. Но поскольку Украина и Грузия были в одном концлагере под названием СССР, и что-то объединяет, поэтому легче всего воспринимаются грузинские реформы. А тем более ментально и Украина, по большей части, и Грузия понимают, что у них есть общий враг. Он у нас на севере, у вас на востоке. Але якщо брати, наприклад, ту реформу правоохоронних органів, яка була в Грузії, все-таки радниця міністра внутрішніх справ України пані Еказгладзе, вона якраз на цьому профілювалася. Можливо, є якісь саме помилки, які варто було б врахувати в Україні, от з того досвіду, який мала Грузія під час реформ, я, я вчора розмовляв з хаті Діканаїдзе, з ми створюємо школу для молодих. политиков в украине и она сейчас э, создает реформу полицейской академии в украине а, с одной стороны когда я разговариваю с людьми а, они все время жалуются на то что вот они там последний раз давали взятку гаишнику там неделю назад две недели назад с другой стороны и хотя я видим что есть большое количество людей которые хотят это все просто отрубить чтобы больше этого никогда не было. Uh, я понимаю, что есть какое-то количество людей, которые противодействуют uh, там, работе ЭКИ с Гуладзе. Uh, Ну, Это тоже, я думаю, связано с советской ментальностью. Почему там кто-то откуда-то приехал нас учить, мы сами великая нация. Но тут речь-то идет не о том, что uh, нация в 10 раз меньше, чем украинцы, пытается навязать. Нет. Ну, тем более, что... Все эти люди, которые занимают высокие положения в, в Украине, сейчас они все приняли украинское гражданство, так как это э, сказано в Конституции и в законах. Но э, посмотрим. Мне кажется, что... Вот, когда я познакомился там, с таким срезом украинцев, молодых, вот, с которыми мы беседовали, чтобы принять их в нашу школу, вот, это очень интересно. Э, это люди из Донецка, которые патриоты. Это фантастические люди из западной Украины, которые великолепно знают свою историю. Это бизнесмены, представляете, приходят к нам на собеседование, чтобы поучиться два месяца в школе молодых политиков, приходят бизнесмены. Люди состоятельные. Какая проблема? Живи, зарабатывай дальше деньги. Они приходят, чтобы получить дополнительные знания. И что меня больше всего потрясло, это говорить с человеком, который хочет учиться в нашей школе, закончившего бизнес-скул а, а, Гарвардского университета. Я на него смотрел и удивлялся. А он сказал, он сказал по украински. Сейчас примерно а, скажу: мы должны, мы должны строить свою Украину, ну что-то вроде этого. Это было очень красиво. Uh... Підсумовуючи, оскільки ми маємо вже обмаль часу, ми бачимо, що і Україна, і Грузія, і Молдова вирішили рухатися в західному напрямку, але при цьому всі ці три країни мають а, території зони конфлікту а, створені, підтримувані, вони будемо йдуть в Будемо називати це. Ну можна називати це як завгодно. Тобто, в усіх цих трьох країн є свої проблемні точки. На вашу думку, чи можливий успішний розвиток? Украины, Грузии и Молдовы в двадцать первом столетии за умови, если те конфликты не будут развязаны, а будут существовать вот в виде замороженных. Я все-таки я всегда был оптимистом и сейчас думаю оптимистично о том, что Запад, так грубо говоря, наконец-то взялся за Россию. Вот они долго терпели, они Терпели Приднестровский конфликт, они терпели Карабахский конфликт, терпели Осетию, Абхазию. А теперь Крым это уже все. Терпение лопнуло, потому что они поняли, что если не остановить Россию, то дальше начнутся проблемы. Проблемы уже не только для постсоветского пространства, проблемы могут пойти и дальше. А, к сожалению. Поэтому э, Запад пошел решительно, и я думаю, что он не остановится. То есть э, никто не будет захватывать Россию. Э, честно говоря, кому она нужна? Вот, э, я думаю, что э, Россию поставят в такое геополитическое и, в первую очередь, экономическое положение, при которой Россия э, вынуждена будет э, или успокоиться и попытаться газифицировать свои деревни. Вот стыдно, когда «Газпром», э, как говорится, в рекламе «Народное достояние», 30% деревень не имеют газа. Вот. И Россия или успокоится и начнет жить как э, богатая и э, развитая страна, попытаться развивать свою страну, вот. Э, и, или она все-таки должна распасться. И это опять-таки не потому, что я там злой, и у меня такое... Желание, потому что это естественный исторический процесс. Но как будут развиваться Украина, Россия и Украина, Молдова и Грузия за двенадцать <гумен> <Гумен> Помните, в, в начале войны на Донбассе а, в интернете было очень популярно такое предложение. Шестиметровая стена и десятиметровой глубины ров. И колючая проволока вокруг. Пока так. А по-другому я просто себе не представляю. А, если вы не хотите понимать а, правила поведения то что называется сообществом мировым, если вы не хотите жить а, по-доброму со своими соседями, так закройте дверь вот, или мы вам замуруем подъезд и живите там так как вы хотите жить. но по-другому никак не получается. Я зрозуміла. Я вам дуже дякую, пан Олег Панфілов, професор Грузинського державного університету ілії, був у нас в гостях. Це було суботнє інтерв'ю від Радіо Свобода. Мене звати Олена Ромовська. До побачення.